Всем привет, меня зовут Оксана, и я приветствую вас на моем творческом канале. Сегодня я хочу показать вам работу, над которой я работала последние несколько дней, и идея пришла ко мне совершенно неожиданно. Я хотела сделать немножко другую работу, с тем же смыслом, новогоднюю, но немножко другую. Это должен был быть фонарь, но в итоге я получила эту бумагу Сканди Новый год, и там были такие милейшие камины, и я решила, что я хочу сделать именно камин. Камин у меня получился большой, снимать мне его не очень удобно, но я попытаюсь показать. У меня, если честно, даже нет места на рабочем столе, чтобы как-то его подвигать. Во-первых, это, как вы уже видите, камин. Во-вторых, это, или может быть это как раз во-первых, это не просто камин, это вот такой вот чехол или коробок для фотоальбома. Я здесь использовала бумагу 30 на 30 Сканди Новый год от Scrapmania. И у меня есть еще такой же набор 20 на 20. Вот из него я буду делать фотоальбом для себя. И вот здесь вот будет стоять этот фотоальбом. Для примера сюда замечательно входит вот такая вот здоровенная книженция. И сюда же вот так вот будет стоять фотоальбом. Основа у меня сделана из переплетного картона. Здесь внизу у меня двойная такая подложечка, то есть как будто подложка самого камина, и пол, потому что я хочу сделать с передней части, со стороны камина, не просто чтобы это был камин, а еще какую-то инсталляцию. Я еще не совсем придумала, как это будет. Вот так вот аккуратненько я его поворачиваю. Еще у меня была идея сделать здесь вот такую вот гирлянду, но потом я немножечко передумала, хотя в принципе я могу сделать гирлянду и сделать ее вот так вот на крючочках, вот за эти боковые стеночки она может цепляться, и будет гирлянда. Здесь у меня внизу лежат, есть крашеные, они еще не приклеены, есть крашеные вот такие вот коричневые палочки, а есть не крашеные. Еще у меня есть идея, почему я не хочу приклеивать эти палочки, как бы дрова, потому что я хочу поставить туда, видела я несколько картинок, где на этом месте стоят свечи, и это еще такой своеобразный подсвечник. Есть у меня вот такие вот всякие игрушки. В принципе, их можно поставить вот сюда. Сейчас немножечко подниму. Вот так вот можно поставить. Можно слоника этого сюда поставить. И вот так вот можно поставить еще и елочки. Или наверх елочку. Размеры у моего камина не маленькие. Так он 22 сантиметра на 22. То есть сам вот этот вот короб идет 22 сантиметра на 22 сантиметра. Внутренняя часть самого камина 11 на 11 или 11,5 на 11,5. Можно сейчас померить. Ну, получается 11,5 идет внутренняя часть. Вот это именно тот проект, о котором я уже говорила, по-моему, в одном из последних влогов. И, если честно, я получила такое колоссальное удовольствие. У меня не было настолько больших и, как сказать, фактурных работ, то есть каких-то, вот, повторюсь, инсталляций. Это были обычные либо фотоальбомы, либо какие-то обычные скрап-работы. Не знаю, считается ли такое изделие скраповым изделием, но учитывая, что с задней части у меня будет стоять фотоальбом, а я еще думаю, что туда может прекрасненько поместиться и декабрьский дневник, и у меня будет такая стоечка для новогодних, зимних каких-то записей. Поэтому я очень довольна своей работой. Не знаю, можно ли быть довольным своей работой, но я довольна своей работой. Мне нравится, как все получилось. Возможно, я в будущем добавлю
какие-то элементы, чтобы это было как панорама. Обязательно я украшу вот эту вот верхнюю стоечку. Мне еще идут в посылочке еловые ветки, поэтому, возможно, здесь еще какая-то сверху будет композиция из еловых веточек. И что-то придумаю вот здесь в самом камине. Итак, если вам интересно, как я делала свой камин, то приятного просмотра. Для начала я решила собрать ту часть, в которую будет вставляться фотоальбом. Я клею боковые стороны на клей, использую я клей силач, и внутренние и внешние уголки я обязательно укрепляю обычной офисной бумагой, 80-кой. Я не использую ни малярный скотч, ни еще что-то еще, потому что я, если честно, им не особо доверяю, а бумага, как говорится, все стерпит. Поэтому все, которые есть у меня здесь углы, практически все внутренние и внешние, я укрепляю бумагой. Насчет того, как будет спереди выглядеть этот карман, у меня было очень много раздумий. Я хотела делать его закрытым, чтобы это были дверцы, или как конверт, чтобы он открывался сверху. То есть очень долго я думала, но потом решила, что все-таки и для меня удобнее, и почему-то мне показалось, что так будет красивее, сделать его открытым. То есть можно повернуть стороной камина, чтобы посмотреть, а можно повернуть обратной стороной, где стоит сам фотоальбом, и чтобы еще вот так вот, скажем так, в открытом кармане стоял и сам фотоальбом. Дальше я начинаю собирать сам камин. Точно так же клею боковые все перепоночки и укрепляю углы внешние и внутренние. Высота всех деталей, которые вот по высоте 22 сантиметра. Толщина стенок камина у меня 5 сантиметров, то есть вот эти вот длинные как бы короба получается 5 на 5 сантиметров. И толщина самой вот этой вот боковой стеночки 5 сантиметров и высота планки 5 сантиметров. По ходу я хотела делать только верхнюю перепонку, а внизу, чтобы просто было вот сразу как бы донышко, но я потом немножко передумала и сделала еще и внизу такую, чтобы именно был короб, не на полу стоял камин, а чтобы огонь или свечи, как я хочу поставить, конечно, это будут не настоящие свечи, а свечи на батарейках, чтобы они стояли как в коробе. Пол или нижнюю часть камина я не делала сначала, потому что я решила, что я могу как-то неровно приклеить все остальные детали, поэтому я решила выровнять нижней частью уже после того, как соберу весь камин. Бумагу я использовала именно переплетный картон, потому что пивной картон, мне кажется, он и рыхлее, и да, он легче, но он гораздо рыхлее и менее хорошо держит форму. Это лично мое мнение. Поэтому я использовала переплетный картон. Я думала, что недостаточно получится у меня тяжелой эта конструкция, и она может падать. Поэтому вот эти боковые в самом камине, боковые стеночки я хотела заполнить бумагой. Но когда я посадила на нижнее основание всю эту конструкцию, я поняла, что она достаточно тяжелая и никуда заваливаться она не будет, даже если там будет стоять фотоальбом. То есть это просто не даст ему завалиться. Сама конструкция, она не маленькая. Вот сейчас вот я делаю эту нижнюю створочку, о которой я говорила.
И еще у меня была такая дилемма, делать ли заднюю крышку. То есть передняя крышка над самим камином, это понятно. И думала я, делать ли заднюю крышку, будет ли видно. Но если я поставлю какие-то фигурки или, может быть, сделаю какую-то еловую композицию, то, в принципе, в верхней части открытой, в которой будет стоять сам фотоальбом, ее видно не будет. Я думала, что у меня будут проблемы с вот таким вот подгоном деталей в некоторых местах, но нет, это оказалось достаточно просто. И вообще я думала, что будет мне очень сложно делать такую работу, потому что я не инженер, высчитывать этого всего я не умею. Было высчитано у меня только само основание, и приблизительно я понимала, как я хочу это видеть. А вот эти вот все уже детали, они подбирались уже в процессе, потому что где-то давал толщину картон, где-то давала толщину там какая-то, может быть, немножечко неровно приклеенная деталька, поэтому все остальное я подбирала уже по ходу. Сейчас я делаю крышку на переднюю часть. Я хотела сделать стык в стык, как говорят строители, заподлицо, но потом я решила, что все-таки лучше, если это будет немножечко выступать. И в результате я скруглила углы на этой крышке, которая играет вверх камина, где будет еще украшаться сама композиция какая-то будет. И в итоге я решила скруглить углы по нижней части, по основанию камина. Это немножечко усложнило в результате украшения, потому что пришлось вот заворачивать, было бы проще сделать углы. Но выглядело это очень красиво. Углы я подпиливала, у меня есть старая пилочка, она очень такая хорошая, и углы, чтобы все было ровненько и красивенько, я вот так вот слегка затирала этой пилочкой. Верхняя часть камина у меня просто приклеена на клей, я не особо укрепляла, потому что я знала, что когда я буду украшать скраб-бумагой, я выведу на заднюю часть, на заднюю панельку, там где сам карман для фотоальбома, я выведу кусочек бумаги и таким образом приклею, укреплю, чтобы никуда ничего не делать. Теперь я начинаю украшать весь камин, и заднюю часть я решила не мучиться, не заклеивать вот эти вот скругленные уголочки. Это на самом деле не доставляет большого удовольствия, поэтому я акриловой красочкой прохожусь по ребрам, и в итоге я их заклеивать не буду. В принципе, я никогда так не делала, но увидела, что многие девочки так делают, ребра обрабатывают акриловой краской, и смотрится неплохо. И я так понимаю, что укрепляет это акриловая краска, она и убирает махристость, ну, я думаю, от влаги немного защитит. Поэтому решила я поступить таким образом. Ну, в принципе, это очень облегчило мне работу, не пришлось закрывать вот эти вот скругленные. У меня осталось достаточно много бумаги из набора, там, по-моему, или 8 или 12, наверное, 12 листов в большом наборе 30 на 30, и я использовала, наверное, листов 5. Остались у меня и обрезки, и еще целые листы остались, и я думаю, что они, как и набор 20 на 20, пойдут на создание фотоальбома в процессе. Очень мне понравилось, что есть в этом наборе вот это вот, ну, я считаю ее главной, главная страничка с
кирпичами. В принципе, это и стало главной причиной того, что я передумала делать фонарь, а решила делать камин. Я как увидела этот листок с кирпичами, все, он меня полностью покорил, и использовать его куда-то в другое место, по другому назначению, ну, просто у меня уже совести не хватило. Сейчас я декорирую переднюю часть кармана. Я прикладываю с внутренней стороны кусочек скраб-бумаги и намечаю карандашом, где мне по максимуму я попыталась использовать остатки. Никакую композицию на этой лицевой части я решила не делать, потому что здесь милейшие олени, и закрывать их у меня не поднялась рука. И вот сейчас на внутренние боковые стеночки я хотела вот этой черной стороной со снежинками, но потом поняла, что светлая сторона с золотыми разводами, они не одинаковые, эти две детали получились. На какой-то больше золотых снежинок и разводов, на другой меньше, но мне показалось, что это будет более гармонично смотреться, чем если бы я использовала черную сторону. Оформление задней части моего камина, короба, практически закончено. Переднюю часть я оформила, так сказать, за кадром. Осталось мне дооформить нижнюю часть вот такими вот срезами дерева и сделать, собственно, сам пол под камин. Для этого я беру опять же переплетный картон, большой такой достаточно лист, обрезаю так, как мне нужно, и чтобы он подходил под лист 30 на 30. С нижней части я решила ничем не украшать, то есть не тратить еще один лист 30 на 30, а просто аккуратно, красиво загинаю на нижнюю сторону, приклеиваю и сажу на этот пол всю мою конструкцию, весь мой камин. Для того, чтобы еще лучше укрепить всю свою конструкцию, я не просто приклеиваю свой камин к полу основанию, а еще и само основание камина прикрепляю к нижней части металлическими братцами. Медного цвета у меня братцы, и они не с обычной ножкой, с коротенькой такой, а с достаточно длинной ножкой, поэтому с обратной стороны все замечательно загнулось и всего хватило. Теперь я начинаю украшать лицевую часть моего камина. Это лист с вырезалками из самой коллекции. Я все повырезала. Вот такие уголочки мне очень понравились. Я посадила их на один слой пивного картона и приклеила по углам. Веночек я посадила на двойной слой пивного картона и тоже приклеила по центру. И внутрь самого камина пока на данный момент я решила положить такие деревяшки. Я собирала их еще летом. Это очень такое хорошо высушенное дерево. Некоторые на пробу я покрасила коричневой краской. Мне они очень понравились именно в таком виде. Спасибо большое всем за просмотр моей работы. Я надеюсь, вам понравилось мое изделие. Пишите, пожалуйста, в комментариях, что вы думаете о таком скраббукинге. Считается ли это вообще скраббукингом? И не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Всем спасибо, всем новогоднего настроения и пока-пока.